мой приятель заказал, запиши несколько шутливых песен. Вот. Предпоследняя песня как раз посвящена воспитанию, студентам и моим друзьям. А эту песню одному из моих слушателей, который любит мои песни, Родион. Родион, эта песня посвящается тебе. Да раньше был я хулиган, а начал жить по-новому. Пил за стаканом, я стакан за каждую обнову. И на дверях прибил при всех гвоздем каленым на успех не новую, старинную подкову. Хорошей на жизнью начал жить, но оказалось сложно. Сын начал пить, жена курить, ругается безбожно. А бабушка послала всех, дед раскатал всех под орех. Судья припомнил старый грех, начальник оскорбил при всех. Друг обливает ложью. Но соблюдая этикет, решил терпеть, сопротивляться. Но начался такой балет, знакомый был анахорет. И тот в публичный дом подался. Понятно, сам я виноват, я спровоцировал проблемы. Подумал, каждый будет рад благим душевным переменам. И начал снова пить, курить, ругаться, задираться. Но с другом-гопником дружить начальник извинялся. Судья и грозный прокурор забыли старый грех. Подкова принесла успех, живу вновь без помех. Дед молится ночами, а бабка с калачами. Хоть каждый час, хоть каждый день готовит мне кисель. Жена, ну просто красота, счастливая опять. Всех взять и не узнать. Запутался я, братцы, ох, хочется ругаться. Стал хулиганом, а вокруг все ангелами стали вдруг. Хорошей жизнью начал жить, но оказалось сложно. Мне Гамлет как-то говорит, тот уж сказал, быть или не быть. Живи, брат, осторожно, живи, брат, осторожно.